Не поверите, что со мной случилось, но об этом в конце. Все началось с золотого заката на пляже. Влезли на горку, легкий ветерок ласкает кожу. Смотрю, у подножья скалы низкие, и волны о них разбиваются. Я же блогер, без 5 минут. Беру дочь оператора и вниз, карабкаюсь на острейшие камни. Дух захватывает от красоты, открывая свои объятия вселенной. У волн были свои планы на фотосъемку, а я оказалась в медпункте с ушибом рук и разбитой коленкой. В шоке, ну ладно, хоть жива. Заклинаю, никогда так не делайте. Скала не лучшее место для фото. Пойдем лучше снимем ролик где-нибудь дома. Прекрасное место, тихо, спокойно.